Возьму гитару, сяду у камина, настрою так, чтоб с нею быть в ладу. И в час ночной игры перелива она расскажет про свою судьбу. Здравствуйте, мои уважаемые, дорогие, любимые сокурсники! Сегодня хочу с вами поделиться своими воспоминаниями. Вы меня извините, у меня немножко осипший голос, я приболела, но другого времени, видимо, не предвидится в ближайшее время. Поэтому поговорю сегодня. Ну, я, например, хорошо помню то, как я поступала в техникум. Я вообще не собиралась поступать в техникум, тем более в строительный. Вот. Ну, так судьба распорядилась. У меня были знакомые в этом техникуме на старшем курсе. Девочка одна училась. И со мной в этот техникум поступала моя подруга, одноклассница. Но она, к сожалению, не поступила, и поэтому, когда я оказалась в техникуме, я оказалась, как и вы все, наверное, одна. Без плеча друга, подруги. Вот. И поэтому как-то было немножко некомфортно, немножко страшновато, конечно. И меня что поразило, когда нас начали на группы делить, было для меня удивительно то, что нас, девчонок-то, совсем немножко, а все остальное мальчишки. Нас было 8 человек. Если вы помните, с нами на первом курсе еще училась Галя Богословская и Айнагуль. К сожалению, фамилии я и не знаю. Я просто помню ее. Она такая круглолицая была, маленькая, пухленькая. У нее был такой замечательный голос. Она так красиво пела песни на казахском языке. Ну просто можно было заслушаться. Жалко, что вот сейчас, вернее, раньше не было вот этой возможности записать, сохранить все это. Сейчас бы с удовольствием послушала ее. Я думаю, вы ее вспомните. Итак, на первом курсе у нас было 8 девчонок среди мальчишек. И вот я сколько помню, у нас никогда не было никаких вот склок каких-то. Все были такими дружными, с таким удовольствием мы учились, ходили на занятия, столько было позитива. Вот за это я очень-очень благодарна нашему техникуму, нашей группе 101А. Что еще меня поразило, как сейчас помню, то, что во всех группах были классными руководителями женщины, а у нас, если вы помните, молодой такой преподаватель физики Сергей Викторович. Я думаю, вы тоже помните. Такой кучерявый, высокий. В школе я учила физику, но я ее практически не понимала. Ну, у нас учительница такая была. Она как-то сухо объясняла, без эмоций каких-то. И когда я приступила в технику и начала учить физику, я ее просто полюбила. Благодаря вот этому Сергею Викторовичу. Потому что он настолько интересно рассказывал, он такие сравнения приводил, что мне хотелось даже ходить на его уроки и учить эту физику. Я начала ее понимать. Я помню, как я выбрала Светланку себе в подруги. Она собиралась жить у своей сестры Галине в Орбите. Но я ее разубедила. Говорю, ну что ты будешь ездить, жить у сестры? Тут такое общежитие хорошее. Давай вместе с тобой поселимся в комнату там. Ну, вдвоем вроде как легче будет. А там, где двое, там уже и
трое, четверо. Я, кажется, вот если ошибаюсь, Илишка, поправь, но мне кажется, мы на первом курсе именно жили Света, ты, я, и еще с нами была Галя Богословская. Я даже помню, где ее кровать в углу, около окна. И помню, что когда мы жили, не могу сказать, какая это была комната, когда мы в ней жили, у нас был котенок, и звали мы его Жориком. Однажды он у нас выпал с 3-го этажа, мы тогда на 3-м этаже жили. По-моему, 306-я комната была. Вот. Мы так плакали над ним, страдали. Он такой кривоватенький стал, ножку приволакивал слегка. Но тем не менее стал такой активным, по шторкам лазил. И то, что он немножко искривлен стал после падения, его это нисколько не смущало. Вот, такой эпизод помню. А потом я помню, как мне Светланка потом уже, спустя какое-то время, признавалась, когда мы уже стали близкими подругами, как она говорила, что первым ее впечатление обо мне было, ну что эта девчонка ко мне пристала, прям прилипла. Так смешно это вспоминать. А еще я помню хорошо, что я была как бы подготовлена уже к атмосфере, которая царит в техникуме. Потому что, как я говорила, у меня были знакомые, учились там. Сосед, он прям через дом от нас жил, но он учился на СТУЗе. На 2 года старше меня был. И девочка, которая постоянно к нам приезжала на лето к бабушке, Лена Плохих, как сейчас помню, даже фамилии помню. Вот, она училась на архитектора. И поэтому, как они говорили, узнав, что я поступила в техникум, говорили, что после окончания учебы отправляют на практику. И они ездили на хлопок. И я очень готовилась к тому, что я поеду на хлопок. Но оказалось, после 1-го курса нас отправили на помидоры. Помните? Мы до самого снега там были, на этих помидорах. Жили в клубе местном. Мальчишки жили в зале, а мы, девчонки, нам 2-ярусные кровати поставили. Мы жили на сцене. И просто нас отделяла только шторка. Я хорошо помню, как мы завтракали. Каша там была такая, с черным хлебом, манная. Потом компот нам давали. Помню, какие умывальники там стояли, как мы умывались. Иногда было очень холодно. В местный магазин бегали за печеньками, за вкусностями, за разными. Так что, воспоминания вот такие есть. Нас возили потом на автобусе или на машине, точно не могу сказать. Представляете, провал памяти. На поля. И вот мы там собирали помидоры. Собирали помидоры с удовольствием. Говорили, наши помидорки повезут в магазины. И наши родные их приобретут, там где-то купят. Ну а на 2-м курсе нас осталось 6 девочек. Не вернулись почему-то Галя Богословская и Айнагуль. Я помню, списывалась с ними, но сейчас уже не могу вспомнить, смутно как-то, что именно повлияло на их решение, что они не приехали учиться дальше, не продолжили с нами наш путь. И нас осталось 6 девочек. И у нас получилось так, что мы вроде как по парам разбились. Лена Пивоварова больше общалась с Олей Киселевой. И Лешка больше общалась с Катей Шерстюк. А я дружила со Светой. Мы вроде бы как вместе были. И в то же время у нас как бы были свои парочки, скажем так. Вы не поверите, ребята, с тех пор, как
Алик рассказал свои воспоминания, и Светлана выдвинула идею нам тоже поделиться воспоминаниями. Я ложусь спать, и каждый вечер, каждую ночь у меня мысли такие, о чем бы я хотела с вами поговорить, что бы я хотела вам рассказать. Так что, может быть, я что-то и забуду, а может быть, и повторюсь. Вы, пожалуйста, не обижайтесь, хорошо? Потому что мысленно я с вами столько наговорила уже, по очереди с каждым и со всеми вместе. Конечно же, я не могу не помнить свой день рождения, когда мне было 18 лет, и мы решили отметить его в нашей комнате, в общежитии. Я хорошо помню, как мы ходили к нашей комендантше, уговаривали ее, просили. Она говорит, ну, вроде как вы, девчонки, такие аккуратные, порядочные. И из-за того, что мы никогда не были нигде замечены, в общем, она нам разрешила, но под ее строгим контролем. Она говорила, что дежурный будет к вам заходить, проверять, чтобы вы там спиртное не выпивали, там еще что-то. В общем, за нами должны были наблюдать. Но я хорошо помню, что у нас лимонад стоял на столе, но тем не менее ребята умудрились принести бутылку вина. И вот от этой бутылки вина просто, представьте, на такую толпу мы ее и распили аккуратненько так. Она такое настроение создала. И я просто, с такой благодарностью все это вспоминаю сейчас, с таким удовольствием. Это меня так трогает. И действительно мы повеселились просто классно. Я получила подарок от вас, изюмку. До сих пор его храню, он у меня живет в Черской. Если кто не читал, может быть, мои сообщения, не смотрел фотографии, можете пролистать вверх чата, увидите. Да, он у меня живет там. Каждый год мы приезжаем, я захожу первым делом, его приветствую, говорю, привет, привет, изюмка, вы прибыли. Начинаем порядок наводить там. Вот. В прошлом году я его постирала, долго на солнышке сушила, потому что у него очень такое тело, набитое, не знаю даже чем. Он стал немножко плешивым. Очень дорогой подарок был для меня. И я его храню. Спасибо вам огромное. Сейчас вот прям благодарю вас от всей души за то счастливое время, которое мы провели вместе с вами. За те счастливые мгновения. За ту радость, которую вы мне подарили тогда, 18 лет. Я просто помню, как после того, как мы разошлись все, разбрелись, я бегала по коридору, такая счастливая, подпрыгивала в припрыжку и говорила, какая я счастливая, я самая счастливая девчонка на свете, какая я счастливая, я самая счастливая девчонка на свете. Вот такие были у меня эмоции, вот такие воспоминания, только этого никто не видел. А сейчас им честно могу признаться, это было. Я почему-то не любила делать чертежи в общежитии. Хоть мы там и удобно устраивали себе доску, между кроватями ставили. Можно было сесть, решение у нас была, все нормально. Тем не менее, я как-то себя некомфортно ощущала. Не могла сосредоточиться. А домой приезжала, ложила на стол обыкновенный лист стекла, огромный, и без решения, просто откладывая сантиметры от уголков ватмана, чертила. И за все время учебы я настолько пристрелялась в этих миллиметрах, что уже чертила лестничный марш безошибочно, на глаз. Не только в субботу и воскресенье у нас постоянно кто-то после того, как свет отключал, кто-то выходил с подрамником к лампочке и что-то чертил, что-то там рисовал. У каждого свои задания были. Кто-то читал что-то, кто-то учил. Ну и прям со стульями. Как только, вот прям, знаете, так было интересно, как только свет гасили, можно было выглянуть в коридор
И видно было, с одной, с другой комнаты девчонки выходят со стульями и садятся под лампочки. Это так было интересно. Я хорошо помню нашего старосту Равката. Помните его? Он тоже был старше нас, и тоже после армии поступил, как Алик, как Изимов у нас еще Алик был, помните? Вот, они старше нас были. У меня на носу часто соскакивали такие беленькие прыщики, и они прям возникали иногда мгновенно, мне так казалось. И один раз Равкат подходит ко мне и говорит: Татьяна, у тебя на носу прыщ, ты что, на себя не смотришь, что ли, в зеркало? Вот такой момент помню. Я считаю, что мы просто замечательно жили в нашем техникуме, общежитии. У нас были такие хорошие отношения между всеми. Старшекурсники, младшекурсников как-то подтягивали, оберегали, наставляли. Нет, я с удовольствием вот вспоминаю все это то время. С большим удовольствием. Веселые дни были. Есть что вспомнить.